Мы опаздываем. И успокойся, зай. Ну, опоздала, ничего страшного. Ну, на, положи ключи. Я на это. Всем привет. Погнали. Я, типа, я тебе, я покажу, где надо сегодня нормально отдохнуть. Угу. А, надо А что ты такой красивый? Так, ребята, мы сейчас уже идем на день народжения до Андрюха. Вы, кстати, его тоже знаете. -то. Давай покажу. Маша. да? Красиво. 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 Да, поехали. Да. Вот газы, поехали. А я тебе о чем говорю? Да. Та, тут не кухры мухры. Это тебе. Добрый день. С моим ростом вот а такие. Ростова это только такие так, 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 машины. Что-то меня так самое навигатор крутил, крутил. А, а вот так сюди? поехали, мы вам покажем, где заезжать. Да, да, а, знаете, я да? Знаю, да? Да, но здесь тут можно было проще сюда. У меня там назад на Рибарского, на, на потом. На, а, на, а, я дивлюсь как ездить, а, а туда-сюда и так и не понял. А, да. <laughs> так, а вы ж знаете, да, где старый парк? да? ну нам туда. Бо пешком далеко идти, а на... А на такси не каждый хочет. раз не просто. Да, никто не хочет просто. Не никто... назад Ну, он подумал, что уже все уже на калдере не можно пешком пройтись. Идем. Ой, господи. А? Боже, да. А что сегодня за праздника? Я так и не понял. Добрый, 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 добрый. Моя подружка. Друганя, с днюшкой тебе на дорогой. А кого ж за то? Чуть-чуть Мы вас тебя витаем. Это тебе на твою мрию чуть-чуть там, чтобы у тебя все получилось. И чтобы ты был счастлив и А, Здравствуйте, Тобил. Здравствуйте. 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 Ой, так сразу, что у нас тут ревизия. Ага, ух ты. Mm -hmm. О, класс. Mm -hmm. uh. mm -hmm. Тебе что тоже новое уже? Это кола просто. А, да? Ну, мало, это не кола. Тик-ток, тикток. ток

Спасибо. Уже может почерп ⁇ т. Спасибо. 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 Тут а Тут а будет, будет жива музыка? Да, там. На улице. Может, на субботе? Да. Лись, что? Это чеку, чекушка? Да, да, Софт. понял и погнал. Мы с тобой на балку едем, Игорь. Мы с тобой на рыбалочку едем. Сказала же? Да. Пятница? <laughs> а, нет, пятницу сегодня. Пятец. Сегодня. Смотрите, мне только мы можем. А, нет. Мы мы там... Просто у нас куча гостей. Завтра усика будем смотреть бой на большом экране. А, это же вы шутимончика будет смотреть. Да? Добрый вечер. Привет, Настенка. Привет. Короче, Привет. Зайчик, мы начнем. Да. Начнем мы с тобой уже. Тут сегодня тренироваться. Мы там будем. Ну начнем тут Я на тренировке а что они стояли все возле нее. Так тут что, на туре Джейсон? О, слышишь, Чир? Такая, Тут еще полбутылки. На вечер нам сегодня. А? Да, да.

я не нормально. Поколечу. Можно, да? Ага. Так, ну, дорогой манюш, поздравляю с днем. Сиди, отдыхай. Отдыхай. Что хочу пожелать? Ты однажды сказал, что эмоции вообще не важны. Я повторяю свою фразу, да? Так вот я скажу тебе, что эмоции – это основа, понимаешь? Воплощай свои мечты в жизнь, просто кайфуй, ну а я рядом. Ура! Я рядом Опа! Короче, какой подарочек мне от Бога в этой жизни? Слава Его великий. я прошу благословения на твою жизнь, чтобы ты был счастливый, чтобы Господь тебя охранял на всех твоих дорогах, чтобы Он помогал тебе, чтобы Он тебе выдувал, чтобы тебе тебя буду... Додавал, додавал тебе мудрость, додавал тебе сна, додавал тебе сили, терпіння, наповняв твоє серце любов'ю, щоб ти любив людей, щоб твої руки робили добрі справи. Я дуже бажаю цього. І ще я хочу побажати, щоб ти жив і всі, і всі ви жили війни, в Україні, щоб не було війни, щоб вона закінчилась, щоб ви були всі щасливі.

За столом, а за столом раз зібрали, значить всі ми Коли в мене народилась перва донька, папа так, папа так, хочу синочка. В мене народилась друга донька. А папа знову, ну коли ж у мене син. Кажу, папа, ти не розумієш свого щастя. У тебе буде син, дорослий. Вже не треба соплю йому витирати, вже не треба йому нічого вчити, і ні це вміє. І в мене з'явився такий синочок. Моя доця щаслива, тому що вона не просто за кам'яною стіною. Я бачу за кам'яною скалою. Я дуже рада, я дуже щаслива, що в моєму житті, в житті нашої сім'ї, з'явився Андрюшка. Можливо, ви не знаєте його з такої сторони. Він дуже золотий зятю. Знаю, знаю. З усіх сторон. Поки один у мене в перспективі ще один такого Я дуже рада. І що син дорослий у мене. Дай Бог. Сыну и здоровью много. И еще. И я хочу еще детей и внуков. Я очень хочу. Так что, Андрюшка, за тебя. Баранчик, а? Да? Сейчас будем пробовать. Сейчас вот так прям с костью так. И облезал вкусно. тут так все потекло. Давай, сейчас так и будем делать. Контент будет пили. будем пилить. Сейчас будем все так делать. Что вы подглядываете за нами? Не надо меня так снимать, Я то есть а сразу Аж, аж души.

открыто снимаю. Прям така, Тебе не хватает коромисла. Корони? Коромисла. Коромисла. А що, Андрюшка не хороша? Андрюшка хорошенька, Андрюшка, я ти. Найчорний. Андрюшка Вікторович.

Там хлопці стоять на перекурі. Тут басейн. Ну, я, кстати, ні разу тут не була в басейні. Надо буде... я ще в цьому році навіть не купалася. ты рассказываешь? Сплетни. Сплетни, Сплетни Оп. давай, секрет... секрет... У нас вот зрителей секретов не мае. Не <laughs> ты Света, Света, Артем, Артем. Это потому, что я сказала меньше пей, да? Я специально. Да? Да. Я в шоке. А да все, хорошо. Ну, ну что, ну, что? чуть-чуть выпь <laughs> ⁇ м. Да ничего. Ваша, да, все стоять. А я шукаю Артема. А он сидит под дождем, мокна. Мужчина. <говорит> Артем. Что? Дошли. За тебя, Андрюха, давай!

Опа! Опа! Родителям надо тебя. Я уже столько лет. Хочу пожелать тебе, мой друг, быть таким, как, как, как ты есть. Честно полюблю тебя за твою честность, доброту, а, что ты есть такой. Вот лично для меня, не знаю, как для всех, для меня ты вот такой вот. Не переживай, все нормально.

У меня большая честь быть в этом кругу, самых близких, даже Кола нам подсказал, что это родные, родственники, гости, самые близкие. Я еще так прокомментировал, что раки очень избирательные, поэтому это большая честь. Вы о чем? Этой теплой компании, только приятные, позитивные эмоции от своих родителей, от мамы родителей, от всей семьи, все дружной. И друзья просто ну, мега веселые, мега... В общем, разношли общих друзей, общих знакомых, и... что с концертом, что с пожалуйста, здоровы, пусть вся семья будет твоя здоровая. Эмоции важны, поддерживаем. И вы получите яркие эмоции, впечатления и отбой всех тревог не бойся мечтать, ты очень талантлив, ты человек с огромной душой, большущим сердцем, зачем это рабочая, это реальность, может можешь там говорить, начнешь, ты на наговорил? Нет. Значит, спрашивай, что Будешь... украинец, не был на говерле. Так что желаю тебе на 6 говерле, а вдруг тебе понравится, что... Он больше не я тебе. Нет! Подожди

Осталось тільки собакою погулять на ніч. Да? Що сідемо гуляти, як обіцяв. Гулять, да, гулять. ми підемо зараз ти Йди одівайся, йди одівайся. Да. Вот. І що? Але це приключення у нас не закінчиться. У нас ці вихідні дуже насичені. Такі насич, насич, насичені да. Ми завтра о, о, десь в 12-й годині вже будемо на місці, наверное, Вже будемо їхати на рибалку, ребят. Не знаю куди. Везе, везе товариш з дружиною, без поняття ні разу не був, так що. Їдемо. Саме головне, що там буде шашлик. Мені. А мені ні, мені, мені ліж би половить. Це буде платний старок. Ми їдемо на вечірню рибалку, так що ми за це все буде завтра. І давайте підписуйтесь на наш канал. Бай-бай, ну це не прощання. До завтра. Тепер ти скажи щось. Що я можу сказати? Спасіба, що були з нами, побули з нами на день народження. Там трошки і потанцювали з вами. И и повеселились и тосты послушали поэтому спасибо что вы с нами подписывайтесь ставьте лайки пишите комментарии пока пока до завтра